Лесенка отправляется к своему жениху Велимор. Сопровождать ее будут посол Кунса, почтенный Дунгорм, и мой племянник Лучезар. Сейчас ударили, берегись! Ты что, новым охранителем к Лесенке назначил? Проходимцев прикармливаешь, сестра. Государь, не станешь ложиться, не раздевайся и надень кольчугу. Вот еще. Надень. Я вижу кровь. Твою кровь. Тебе не надо идти с ней. Мы поедем старой дорогой. Любишь сестру? Пощади ее. Почему он охотится за тобой? Я единственная хранительница тайн. Свою участь. Ищи волка там, где его жертва. Как тебя звать, новый охранник?